Вот бассейн прям эти деревьев этой, Деревья и бассейн, ребята, лежаки, много всего. Места валом. Дикие бассейны для детей. Что хочешь. А сколько стоит тань суд на день? 400 без аквапарка. Без аквапарка. А с аквапарком? 700. 700. Ну, это с детьми кто, да, там людей много. М -м -м. Смотрите, какой классный бассейн. Ой, вообще. Огромный. Вот это класс. Тут тенечек, смотрите, деревья, тенечек. Никакой выпивки, никакой сигарет, никаких никакого мяса. Просто супер. Смотрите, ну, как классно. Открыли нам любви секрет. А где Коля? Ага. Верни тобой. И тенек. Вообще тенек, ребята. Лежи, балдей. Сюда пришел Лежи, сюда. балдей, просто. О, я хочу в бассейн. Я хочу в бассейн. Я хочу в бассейн. О. Он и что Плюхайся. Туди присаживайся. Оп, ну что, как водичка. Класс. Кайфуши. А там еще можно сидеть. Не бійся. Я людей боюсь. Ну не пливи до них. А? Не пливи до них. Пливи. До берега і маса котилеси. Вилізти зможеш? Звісно. О! Чорлінчик. По-пластунськи. Ну як? Хорошо. Задоволений? Угу. Молодець. Он тім капав. Дельфін. она была теплая. Людей море, ребята. Сильно огромные. Ну, тут можно покушать. Платить. Сколько оно платится? 400 гривен. 400 гривен человека, ребята, если сколько хотите. Брикоски, м -м -м -м. сок. это

Повибирали. Повибирали. Це окрошка. Окружка пластика. Та ні, самі навіть. Якщо ми не вміємо. Якщо ми не вміємо наливати, що не було. руки сраки. О, тут прям. О, о, яйца надо. Что мне не делать? Что мне не делать? Да, ладно. Что мне не делать? Что мне не делать? Тань, возьми, пожалуйста, если не сложно, вот эту сумку отсюда. О, спасибо большое. Что мне делать, я не пойму. Да я крошку брону? Я брала На крошке, На окружку. А, Майк, ну, крошку. Я не знаю, что мне делать. Merci titrage Боже, мой, какой ужас. Сколько людей, ребята, не страшно, боюсь. Не боюсь. Все, я буду есть, короче, я потом приду за добавку. Я буду есть, я потом приду. Я потом приду за остальные. А что, ты не хочешь сразу себе взять что-то такое? Ммм, с горчичкой класс Есть, mm -hmm. Есть смеси у меня тоже? Возьми, да С горчицей mm -hmm. Я люблю Ребята, смотрите, какое чудо Да? Да Ой, такой красивый Красивый, да? красивый, да? Такой хороший. Да? Ушки хорошие. Для ушек тут хорошо, да? такой хороший. Да, ушки чухаются. Чухаются ушки, да? Чухаются. Ой, класс. лапку будет лапку задирать. Хорошо, да? Хорошо. Хорошо, да? Птенец он впереди, она кричит криком. Птенца. Да вон же под деревом. Мы на его завешу Ой, красиво, Рыжа, рыжа. Че коричневая? А вон, смотри, селезень. Чисто две качки. Чисто селезень, чи хер его знает. Где ж ты был, селезень? Где была О, тут да. Домики. Не, скажу так, кухня говно. Вот реально, пусть не обижаются эти создатели этого дивного сада. Ну, все красиво, все все прекрасно, но над кухней надо поработать, потому что то же самое, допустим, можно было бы сделать вкусно. Во-первых, сосиски. Лучше бы сушили капусту с грибами, уже здесь нет мяса. Сушили бы капусту с грибами или капусту с теми же колбасками, там тонко порезать сосиски. Плюс чернослив с томатиком и вот такую капусту. Стушать, как я делаю. Очень вкусное. Можно кислую капусту вместе с обычной. Сделать подкопченную из-за чернослива. Вот. Можно сделать просто грибы там. Нет, плохо, что открытая выпечка. И мухи даже. Вот там классно. Выпечка должна быть закрытая. Мухи прямо аж внутри в лотках залетают в эту выпечку. То есть вот это минус. Потом ну, те же яйца, которые там много вареных яиц. Можно было бы делать омлет, шакшуку делать. Там помидоры, лук. Вот, типа какой-то омлет. И не мешало бы, как вот в обычных гостиницах, которые там, знаете, шведский стол. Просто вот эти штучки купить, где открываются, закрываются. Туда положить булочки. Открыл, взял, закрыл. Все, а то все открыто, люди ковыряются, мухи летят. Тарелки мокрые почему-то все. Тоже, ну, вот, казалось бы, какие-то мелочи. Ну, вот, кухню надо поправить. Правда, вот кто был, я не знаю, там. Ну, соевое мясо, ну, то понятно, там вкусные вот эти были соевых. Типа тефтельки. Просто сосиски порезанные с луком. Уже просто отварите сосиски отварные пюрешку к ним. Там картошка была фри. Можно стушить картошку. С грибами тоже можно всеми же стушить. Вот. Капусту с сосисками. Из, всех продуктов, что были, можно было сделать вкуснее. Яйца порезанные пополам, налиты сверху майонез. Что за бред? Поэтому, я думаю, можно доработать им. Ну, это такие вот пожелания. Усама бен Да, худо, бегая. Мы фантастические животные, вот это. Она срать будет. Куколки, смотрите Это на ваши гадости, то, что вы пишете, не куколки, а хейтерши. Оце вам хейтер здача. Лама, давай, давай. Давай, сирани на них. В їх погані рти. Давай, зайка, давай, давай. Оце так одна басала. Бачите, піс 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 Не плач. Що навчити? няф-няф-няф-няф кис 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 лама я боюсь лама ой на ой я боюсь Боится. Да, она так стоит страшно. Знаешь, такая впечатление, что она, она как их побежит и затопчет Она, она бежит на раз... Это вторая на разборке бежит. Они могут же и столкать человека. Да? Здорово, Да, она капитан Маши. Ты бачила? Она только, только потом бух, ей точно это не нравится. Это точно ему не нравится. Ой, девушка, вы подошли, наверное, немножко. Мало ли, что у них в голове. А ты не боится, пьешь. Потому что она, видно, защищает эту... Ну, так как поменьше, да? Может, тебя. Я люблю тебя. лама лама тебя. Я погонится тебя. лама. Да. Как дать Я да, Может они контактные, люблю тебя.

А вы в этом парке? Ж. Командаринка. Красивая территория. Ну, за кухня, конечно. А там внутри плавала моя, вы Твоя? Твоя? А чего она твоя? Ты ей купай, кому? А? Это мои любимые... Коля, повелитель внутри.

А, он там в кустах бегает, да? Ну, конечно, территория огромная. Ой, точно, гляньте. -то. Маленькая, конечно, Она, тут, она кушает. Лебеди маленькие довольно. Да. Это точно внутри? Да. Внутри, внутри. не подходит так. А там еще одна есть. Все они все такие контактные, да? Mm -hmm. Получается. Вот видишь это? Ой, нет. он не лякает. А, а что им кукурузу дашь? Ему надо есть овощи. Лебеденыш, да? А вон еще одна. Гляди, какая красивая, жирная. А вон в воде спина торсит 20, внутри. А вон детеныш плывет. Это мамашка, ты бачишь? Mm -hmm. Такая жирненькая. Ага, морда страшная. Выскоча. Я честно маленьких никогда не видел. Впервые мы сука. Вот красивые. Помнишь, это как было про гадкого утёнка, да? Он да. Эти утята на конжастере такие некрасивые. Но они потом когда вырастают, да, какой красивый. Влапой кверху. Так что. Это люблю. Он так развивается. А там овченки, не ходят люди гладить. Їш. А, пойня. Єсь. Що там? Сасідіть на... собі в ванні. Вилупила очі. Сидіть собі в ванні, вилупила очі. Сидіти осторожно, гляньте, той штир. Чуть на нього настав. Вот тут сам. Так, сидіть. <социтут> та главное смеется.